Всем доброе утро. Время 7:20. Нас привозят на работу. И прекрасная погода. Просто солнышко с утра. Смотрите. Я хочу пройтись на море. Я уже давно там не была. Поэтому мы идем с вами на море. Что может быть еще лучше, чем встретить утро на море? Не знаю. Вот кошечка сидит, сейчас вам покажу. Ой. Солнышко, прям, знаете, настроение поднялось. Да, киса? Ну-ка, скажи моим подписчикам привет. А, ты уже возле меня. Подождите. Ну, пойдем. Ой, еще один. Ой, боже, откуда вы? Это какие-то новенькие. У нас не было таких. Ну-ка. Интервью, пожалуйста, дайте нам. А? Где вы? Идете? Ой, этот такой интересный. Смотрите, у него белый кончик на хвосте. Такой интересный. Кс-кс-кс. Ну-ка, привет. Хищник. И он сидит. Еще где-то одна, но уже ушла. В кустах где-то, да. Ой, солнышко вышло, прям вообще кайф. Уже сегодня не так холодно. Вот тут у нас это цветет, как ее, глициния. Здесь как-то ее не очень много. Но красиво. Ой, сакура цветет. Сейчас покажу вам. 12 градусов. Отлично. Просто красота. Весна, прям весна. Вот пусть теплеет уже, потому что уже надоела эта дождливая погода. Никого вообще. Все там на цигуне занимаются на улице, а мы с вами идем на море. 7:24. Ой, красота. Ну-ка, сколько таких же, как я? 2 человека. 2 человека, понимаете? Ой, красота. Ни души, да? Классно. Штиль прям. Вообще. Солнышко светит. Морюшка вон. Ах, какой воздух чистый просто. Вообще кайф. Просто так сидеть и смотреть на море, это вообще очень круто. Благодарить за все, что у тебя есть. За эту жизнь прекрасную. За мир в мире. Руки-то замерзли. Поснимаю вам морочку. Постоим, подумаем. Девочки, загадывайте желание. Я давно не была, не ходила, надо в выходной свой пойти утром на море. Погулять, подышать. Там вдалеке кто-то нам машет привет. Занимается зарядкой, здоровьем, молодцы. А мы сегодня работаем. Как же круто, как же круто.
Надо с этим прийти сюда. С этим, скотина. Класс. Надо в обед приходить на море. Просто холодно еще. Небо какое красивое. Там где-то солнышко было у нас. Все ушли, представляете, я одна на море сижу. На пляже вообще не души. Кто-то идет. Очень круто. Хотела вам рассказать, что у моей бабушки немножко лучше. Я не знаю, что это было, сбой системы, сбой матрицы, но она уже ходит. Сегодня она в 5 утра, наверное, проснулась и сидит в комнате. Я собираюсь на урок. Она, не знаю, узнает, не узнает, но она разговаривает, кушает, ходит по комнате. Потому что она вот 3 дня, наверное, не ходила. Вот, сейчас она ходит. Прям пришла на кухню вчера вечером, Андрей готовил мне ужин. Нам ужин готовил. И она такая пришла на кухню, он в шоке был, конечно. Но я не знаю, что это было. Мне кажется, это было какое-то, знаете, вот обнуление, да, и перезагрузка просто. Сбой матрицы, как говорят. Полное обнуление, когда тебя обнуляют, что ты вообще как тряпочка. И вот как компьютер перезагружается, да, так вот и она перезагрузилась. Не знаю, конечно, что будет дальше, но пока все хорошо. К нам приехала тетя Наташа наша из Москвы, наша спортсменка. Пришла в гости. Она ее сразу узнала. Наташа, Наташа. А я говорю, а как меня зовут? А она думает, сидит. Представляете? Бабушка. В общем, наболтались, насмеялись. Короче, да. Берегите друг друга. Ну вот, девочки, вы не представляете, насколько мне легко в голове. Просто посушилась феном. Никаких укладок, никаких фен-счетов, просто феном. 5 числа иду краситься корни. Вообще насчет мелирования я что-то уже не знаю. Столько денег на это все надо. Ну посмотрим. Мелирование я делала вот когда? Сейчас у нас 5-й месяц. А я делала в том месяце велирование, или в 3-м, даже в марте. Ну, вот так вот отросли уже корни, да? Замечательно. Ой, в общем, вообще кайф. Вот челку хочу отрастить. Пытаюсь это сделать. В общем, так хорошо. Сейчас с этими всякими спреями пшик-пшик. Даже можно ничего и не делать. Ну, посмотрим. В общем, у нас сегодня 1 мая. Я поздравляю всех с праздником. Мир, труд, май. Я помню, в моем детстве мы ходили на, как это называется, демонстрации. Ну, я, конечно, это сильно не помню, я же была маленькая, да. Но я знаю, что я сидела у папы на плечах. Вот, они мне все рассказывали. Шарики, бант, платье, белые гольфы. Ой, конечно, такая ностальгия сегодня. В общем, всех с праздником, всем хорошего настроения, здоровья, самое главное. И терпения. Да. Идти к своей цели и не сдаваться. Вот. У нас такая тишина здесь, вообще ничего, никто не шумит, слава богу, ну, кроме вот этих соседей в частном доме, блин. Чтоб они там, я не знаю, понос на них напал. Вот. Ну, все замечательно. Всем хорошего дня. Смотрите, кто со мной сидит. Это очень редкое явление, потому что Шиба, она у нас такая девушка, характерная очень, она никогда не приходит
никогда не приходит. А сегодня что-то пришла, да, Шеба? Кс-кс-кс. Мою Себочку. В общем, у нее хорошее настроение, видимо, да? Пришла тут ластиться прям. Иди сюда, поглажу, иди. Иди поглажу. Иди сюда. Иди сюда. Шеба, иди. Ну иди сюда, Шеба. Кс-кс-кс. Ну что ты за женщина? Ну я не знаю. Видите? Еще и уговаривать ее надо, понимаете ли, чтобы ее погладить. Она думала, что здесь халат. Она очень любит халат мужа. Он такой мягкий, пушистый, теплый, да? И прям заскочила ко мне. Но не тут-то было, тут его нету, да? Шеба. Вот. А я сварила супчик. Сделала картошка, тушенка. И купила эту лапшу лагманская лапша. Такой вкусный получился, божечки. Без всяких овощей, ну лук, морковка, поджарка, да? Ну, я так с удовольствием сейчас поела. Прям вообще. Доча пошла гулять. У нас, короче, сегодня еще нормальная погода. А потом дожди опять. Как они надоели, да, Шеба? Как они надоели. У меня сегодня вообще план капкан. Я хочу навести порядок в шифонере. Мне нужно отснять видео 2. Но у меня нет места на телефоне. Вот в чем дело. Нужно сначала влог выложить, а потом уже снимать. Понимаете? А я тут снимаю, понимаете ли. Кстати, я ж никакой порядок не навела, потому что я приготовила же суп. Покормила бабушку, она там вскоре проснулась. Вот. Ну, что я покушала. Тоже вкусно. Очень вкусный суп. И мы с Шебой тут. Шеба так классно спит. Нос закрыла. У нас, кстати, холодно, похолодало. Я не знаю, вообще, что за весна. Но сейчас май наступит, да. И я надеюсь, что будет теплее. У меня болит горло. Ну, как оно не болит, но вот этот дискомфорт, короче, я пополоскала уже. Что-то мне легче как-то не стало. Надо пепси попить. Пополоскать пепси-колу. Посмотрела я фильм «Гренландия 2». Но, что сказать, ну, я 8 поставила, потому что мои любимые такие, одни из любимых моих актеров, но ну, как-то не знаю. Все вот это, мне кажется, компьютерная графика или ИИ, непонятно что. Ну, один раз посмотреть, и все. Я бы не стала второй раз смотреть. Очень такой, ну, как сказать, тяжеловатый фильм в том плане, вот это все тревога, страх, не знают, что делать, куда бежать. Ну, типа, как у нас вот сейчас происходит, вот что такое. Просто жить, а им нужно добежать, найти это место. Ну, они это сделали, но в конце, конечно, было грустно. Но было красиво в конце. Так что, если не смотрели, посмотрите. В общем, я тут пытаюсь продвигаться. Я купила продвижение. Ну, там сама обучаешься, короче. Не знаю. Я создала сообщество в ВК. И вот мне его нужно как-то продвигать, да? И мне нужно посмотреть видео. Но то, что я купила, как бы, знаете, она так быстро все рассказала. Да, она как бы показала, но не настолько, насколько бы хотелось. Вот, например, на Яндекс.Картах мне непонятно, что там делать нужно, да? Мне же нужно сначала зарегистрироваться. А я не понимаю, как это сделать. В общем, учимся. Что еще делать? Учимся, обучаемся. Сейчас уже эти методы не работают, как раньше у бьютиков. Ну, то есть, типа, сарафанное радио, вот это вот все, да? Скидки. Это сейчас ничего не работает, поэтому нужно на нескольких площадках, короче, быть, все это вести. Я не думала, что так сложно будет. Ну, мы не сдаемся. Нужно обучаться, потому что мир как бы
не стоит на месте, да, вот это вот все. Нужно идти в ногу со временем, как говорят. Значит, будем идти в ногу со временем. Вот. Короче, мне завтра на работу. Надо положить себе еду, кушать с собой. Положу или пюре, или макароны, не знаю еще. О, мне ж нужно видео выложить. Сейчас, наверное, выложу видео. Потому что сделать обложку, да, чтобы мне освободить немножко телефон. Знаешь, почему 90% людей никогда не станут счастливыми? Потому что они ждут. Ждут понедельника, ждут Нового года, ждут подходящего момента. А момент никогда не приходит.